результат конечно расстроил потому что мы действительно нацеливались и ребят нацеливались сами нацеливались на то чтобы значит, действительно добыть там по максимуму очки значит, чтобы э, не, не говорится чтобы мы не были зависимы от кого-то ваши коллеги в команде из Словакии значит, относятся к этому скептически до сих пор почему он считает, что значит, наша команда сильнее она должна быть сильнее всех любой тренер отталкивается от того, что у него есть, и с кем ему надо играть. И строится игра. Вас критикуют за то, что не было замены. Ну, так если бы мы, как говорится, верили в то, что вот мы сделаем эти замены, и значит, будет на 100%, мы поставили то, что мы считали, что это сильнейший состав. Один человек только значит, новый был, а так все те же играли. Мы все надеялись значит, до самого конца, что значит, решим, решим, решим задачу. І знімати, допустимо, щоб кто-то випадав із наших подопечних на футбольному полі. Не було. Саміна кравця на гладко і вихід на подачу на 91-й хвилині, що він може зробити за 2 хвилини. Ну, це вже як... А може бути. Істойки <ривіт> говорить опери. Завара сказав, що був план випустити гладко раніше. Треба було значит, не думати, а підсказать. <ривіт> Сказати. Ми ж недалеко сидим друг від друга на, на лавці. Ну, багато верхової боротьби на чужій половині поля команда програла, наскільки так візуально було видно. Якщо взяти і сравнити рост наших футболістів і рост їхніх футболістів. У нас, да, тоже є, там високі футболісти, А у них це, як правило, там за різким исключением. Ззаді там вони всі 190 плюс-мінус. Можно сказать, зв'язку землю, що десь Селезнева якраз такого форварда як Селезнева, не вистачить. Если бы было больше тех футболистов, которые уже имеют опыт выступления в сборной, значит, и неплохой опыт, тогда, кажется, у нас было бы больше рычагов тоже и украинец, наверное, решил бы без проблем только, кажется, этот выход, если бы имел игровую практику, и без проблем у него был. Гладки, значит, ну, вы же должны прекрасно понимать, что у нас не бразильская линия полузащиты. Из Зари Будковский не блистал там, ну, да, старался. Даже если ваши значит, коллеги что-то спрашивают такое, а да, вот если так, а если так, я говорю, ну, это же если так и быть Вот если бы Малиновского поставить, значит, тут был бы там, значит, другой результат. Отталкивались из того, что, значит, может, может быть, человек выдаст в эти 100%, а может быть и 50 выдаст. Он там лидер, а здесь он не лидер. Игра там, игра здесь, это совсем разные значит, игры. Угадать, не угадать, это мы всегда отталкиваемся от того, чтобы... Что вот... То, что мы делаем, значит, это правильно. Украина Анна, ваш матч. Деяких болевальники приняли за раз матчем Словачи на Украину, мол, и там, и там требовалось было рисковать. Есть один такой значит, ответ. Мы не в казино. Это в казино можно там Рисковать а у нас сложно, потому что значит, есть и другая сторона. А то, что там критикуют, там, значит, вот так, вот так, вот так, это, это их право, значит, критиковать, рассказывать. А лучше всего бы. места Естественно. Так не говоришь, что вы готовы. <laughs> мы, мы всегда готовы, как пионеры. Так что, что такое дело? Вы где-то що что может быть? А нет, ну, почему здесь подозревать, не подозревать? Это как? А, где вы видели, чтобы значит, люди значит, работали на одном месте всю свою жизнь? В нашем, в нашей профессии. Такого же не бывает. Я уже где-то 10 разных вариантов вижу, математических подрахунков, за которыми Украина станет лучшей третьей командой. Я, вам такая математика, як куда <laughs> до душі. Ну, конечно, это было бы здорово. Так что будем надеяться, что кто-то из команд, которые занимают первое место, где-то что-то ошибутся. Если нет, значит что ж, переход, так переход.